нас живет по принципу удовлетворения собственных потребностей. Эти потребности – нормальное явление в жизни каждого человека. Но при этом существуют различные запреты, различные условности. И тогда в процессе встречи этих условностей и наших потребностей возникает внутриличностный конфликт. Сегодня мы поговорим именно о нем. Далее мы будем называть его просто внутренний конфликт, так проще. Меня зовут Юля, я психолог, телесный терапевт и говорю просто о сложных вещах. По сути, все наши истории, конечно же, как все мы знаем, идут родом из детства. Мы растем, взрослеем, живем в семье, и там формируется наша личность. Каким образом она формируется? Есть наши желания, есть наши потребности, и есть родители, которые нам рассказывают о каких-то правилах поведения, ограничениях, каких-то границах. И, соответственно, именно так формируется наше мировоззрение и отношения с окружающим миром. Наша среда и мы ⁇ это единое целое. Когда меняется среда, мы не всегда готовы адаптироваться к этим изменениям. Собственно, в такие моменты может возникать наш внутренний конфликт. Сформирована наша личность или не сформирована, это уже вопрос, скажем так, десятый. Но есть хорошая новость, мы можем ее доформировать всегда. Что для этого нужно? Для этого важно разбираться в себе. Каждый индивидуальный случай рассматривается персонально на сессии у психолога или психотерапевта. Это очень замечательная вещь, которую вы можете себе поднести в виде подарка, потому как внутриличностные конфликты могут влиять очень негативно на нашу жизнь. От этого могут возникать различные неврозы, расстройства, агрессия и даже депрессивные состояния. Типов и видов внутренних конфликтов есть достаточное количество. Про все подробно мы сейчас говорить не будем, в этом нет особого смысла и, скажем так, перегружать. Чьи-то умы тоже не хочется. Все-таки хочется достаточно проще и понятно, доступно объяснить. Условно я бы выделила три вида конфликтов, которые чаще всего встречаются: они более доступные и более, скажем, ежедневные. Первый вид это такой себе взаимоисключающее, когда мы не можем одновременно быть в двух местах, да. Нам хочется полежать на диване, получить удовольствие, кайфушечка, посмотреть видосики или просто повтычить или ничего не делать. Или поехать где-то потусить с друзьями, походить, поговорить и все остальное. Но нам не очень хочется. Тоже возникает конфликт. Следующий вид ⁇ это два одинаково привлекательных действия. Например, пойти погулять с друзьями, хорошо провести время, какая-то вечеринка или провести время на свидании с молодым человеком или с девушкой. И третий вид – это два одинаково неприятных нам действия. Ну, для примера можно привести уборку в квартире, когда тебе мама проела уже мозг, и... или, допустим, готовиться к экзамену. Это точно так же может быть неприятно и не хотеться делать. Весь фокус в том, что полностью Допустим, избавиться от такого явления, как внутренний конфликт, это невозможно. Это нормально. Абсолютно нормально испытывать все эмоции. Страх, раздражение, гнев, радость, печаль. И тот же внутренний конфликт это нормально. Внутренний конфликт можно рассматривать с положительной точки зрения. Для чего он нам дан? Мы можем наблюдать за собой мы можем глубже и интереснее узнать себя. Есть определенные факторы, обуславливающие вот этот момент именно положительный, вот в разрезе положительного качества внутреннего конфликта. Мы можем наблюдать за собой. Наблюдая за собой, выстраивать свою персональную... Иерархию потребностей, знать свои истинные потребности, отвечать себе на вопрос, зачем и почему, чего конкретно мы хотим. Очень важно быть честным с собой. Я уже говорила раньше, достаточно часто люди не знают, чего они хотят на самом деле, к чему они стремятся. Наш выбор колеблется достаточно часто между тем, чего мы хотим и что надо. Ну, например, поступить в престижный вуз, либо пойти вплоть до того, что это будет даже ПТУ, но получить профессию, которая тебе для души. И ты будешь заниматься любимым делом. Нам важно получить некий статус, либо получать удовольствие. И опять нужно быть честным с собой. Также важным моментом является ответственность. Как бы ни пугало нас это слово, ответственность – очень серьезная вещь. Ответственность за себя, за свои решения. Либо мы сами будем нести ответственность за принятие своих решений, за свои поступки, либо будем всегда зависеть от других. Допустим, друзья приглашают вас потусить где-нибудь в частном доме. Это будет крутая вечеринка, много алкоголя, друзей, девушек, парней. Но завтра в 8 утра у тебя экзамен. И тут у тебя возникает этот конфликт. Как лучше поступить? Это как раз из разряда вот этих разноплановых желаний. Когда с одной стороны у нас есть выбор удовольствия провести время с друзьями, весело в компании, ведь друзья имеют на нас огромное влияние. И тем не менее у нас существует обязательство, допустим, перед родителями, которые оплачивают вам это обучение. И завтра очень важный экзамен. И тут надо сделать этот выбор. И тут мы всегда делаем выбор в пользу себя, в пользу нашего качества жизни, в пользу кого-то другого. В первую очередь нам нужно всегда заботиться только о себе, но не во вред другому. Важно быть честным с собой разобраться в себе. И это есть положительная сторона любого внутреннего конфликта. Мы имеем возможность разобраться в себе. Мы можем больше узнать себя, свои истинные желания, свои истинные потребности и двигаться согласно этому по жизни. Когда мы соответствуем чьим-то представлением, тогда мы не живем своей жизнью. И тогда опять же возникает внутренний конфликт. Я хочу одного, от меня требует другого. Тогда может возникать огромное напряжение внутри. Как бороться с этим напряжением, мы уже проговорили. Итак, на сегодняшний день, на теперешний момент, мы можем с вами сделать, подвести итог. Любые ситуации в нашей жизни могут вызывать внутренний конфликт. На самом деле, каждый день, в течение дня, на работе, на учебе, просто двигаясь по улице, мы можем испытывать внутренний конфликт. Нам идти пешком, нам ехать на такси, нам скушать вкусное или скушать полезное, нам вести здоровый образ жизни или просто полежать на диване и дать себе возможность отдохнуть, нам посмотреть интересный фильм или все-таки посмотреть какой-то обучающий курс каждый день. Это нормально и здорово, потому что всегда есть место и путь, куда расти. Давайте подведем итог. В наши внутренние конфликты могут иметь как негативную, негативные последствия, так и позитивные последствия. Негативные последствия – это угнетенное состояние, плохое настроение, злость, агрессия, обида, страх, с которым мы можем работать. И здесь есть позитивная сторона, положительная. Это те моменты, которые мы можем изучать и глубже познавать себя, расти и укреплять себя как личность. И в этом состоит самый положительный момент. Растите и развивайтесь, узнавайте себя глубже, узнавайте свои истинные желания и потребности, любите себя, бережно относитесь к себе. Все эмоции полезны. Люблю вас. Пока.